Російська федерація намагається легалізувати самопроголошені Республіки Донбасу та їхніх лідерів. Що робити у цій ситуації Україні про зовнішньополітичні відносини Росії та України? Будемо далі спілкуватися із журналістом міжнародником Іваном Яковини. Доброго вам ранку, пане Іване. рада вас вітати в нашій студії. Отже, давайте безпосередньо до теми нашої розмови. Так, Москва е такі факто визнала вибори в так званих ЛНР і ДНР, якою тепер можна прогнозувати стратегію і тактику Кремля відносно України. Ну, і ситуації на Донбасі Крыма сейчас что скажете? Я думаю, что в конечном итоге основная цель Москвы не оттяпать себе эти регионы Украины, а так. оставить их в составе Украины как незаживающую рану, которая будет постоянно использоваться Кремлем для оказывания давления на Украину в той или иной степени. Поэтому я не думаю, что будет провозглашена независимость этих регионов почему, от, от Украины, да, потому почему? Потому что такой шанс был уже после так называемого референдума, проведенного на заре всей этой истории, но этого да. не произошло, Москва не стала признавать итогов этого референдума. Поэтому сейчас основная цель Кремля, как я понимаю, добиться какой-то легализации этих деятелей, которые управляют сейчас этими регионами, вот того же Захарченко, например, да, чтобы предъявить всему миру, вот есть легитимный избранный лидер, так. с которым теперь придется вести переговоры. И сегодня уже Министерство иностранных дел России объявило, призвало Евросоюз признать итоги этих так называемых выборов. Но, я думаю, скорее всего, этого, конечно, не будет. Ну, вот, а после этих псевдовыборов, вот, Украина уже отримала свое Приднестровье, так кажут эксперты. Вы с этим погоджуетесь? Ну, любые исторические сравнения всегда хромают. Но, определенно, часть Приднестровского что-то Приднестровское в этом сценарии, конечно, есть. Но я бы не говорил, что это прямо Приднестровье Приднестровье. Почему? Потому что ну, как бы основное отличие то, что Приднестровье открыто называет себя абсолютно независимой страной, даже не регионом. ЛНР, ДНР до такой степени организации, как Приднестровье, не дошли. То есть, по сути, это бандитские группировки, захватившие кусок территории, но не э, псевдогосударственная да. даже структура. Ну тут, напевно, теж дуже важливо згадати про те, як діяла Росія під час конфлікту саме в Молдові, так адже тоді знову ж таки вони втілювали дуже схожий той план план козака. Так да. по розколу цієї країни Я знаю, що ви досліджували цю тему. Що скажете? Да, план Козака, Якщо подивитися, почитати його внимательно. Кстати, після початку подій в Донбасі. Этот план волшебным образом как-то исчез из очень многих источников. Да, я вот пытался найти его, ну, чтобы изучить досконально, на самом деле это не так просто сейчас, сейчас делать. В общем, план в чем состоял? Демилитаризация Молдавии. То есть у Молдавии просто отбирается вся армия, да. она режется на три части, и все эти три части обладают примерно одинаковыми полномочиями. И без согласия одной из этих частей остальные две не могут сделать вообще ничего по сути дела особенно это касалось внешней политики то есть как я вижу сейчас чего добивается э, Кремль это устроить что-то подобное в э, в Украине да вот э, в восточных ее регионах с тем чтобы э, дать чтобы эти так называемые регионы я даже не знаю как их об обозначить точно да чтобы они получили право витировать то есть налагать вето на внешнеполитические решения, принимаемые в Киеве. Если это произойдет, вся затея путинская удастся. То есть это был бы такой якорь для того, чтобы Украина не пришла в Европу, так? Да это, якорь, сценарий. да, это якорь, тормоз, который э, не даст Украине идти в западном направлении и на определенное время привяжет ее к э, России. Вот в этом как бы весь смысл этой стратегии, а вовсе не в том, чтобы захватить эту территорию. Ну, как я это вижу, я, конечно, могу ошибаться. Ну, а как, выходит, если этот план не сработал, то остается только война и все? А, самым, как мне кажется, жестким ударом по э, вот этой стратегии Путина было бы признание, как уже некоторые политики украинские предлагали, распространить действия закона об оккупированной территории и на ЛНР, ДНР, вот захваченной так. ими территорией. есть фактически, чтобы Украина а, относилась к ним так же, как к Крыму. То есть признает, что формально эта территория остается в составе Украины, международно признанная и украинская официальная позиция в том, что эта территория Украины временно оккупирована иностранной страной. И в этом случае, <coughs> прошу прощения, в этом случае а, вся затея с а, рычагом давления на Украину через... Вот эти вот самопровозглашенные да. республики, она рухнет, она, она потеряет смысл. Потому что если Украина скажет, что нет, эти ребята на Киев никакого влияния не имеют, мы с ними обрываем полностью связи, мы с ними не разговариваем даже, в этой ситуации заботиться, во-первых, о людях придется в Москве, которые там проживают. платить зарплату, пенсії и так далее и так далее, восстанавливать экономику, всё это должно будет делать Москва. Ну, в этой ситуации, если эти эти территории будут признаны оккупированными, то санкции против России будут ещё тяжелее, то есть ещё мощнее в до западной страны. Ну, и, сластно, так и Минські домовленості, і закони про статус Донбасу, і та от яка невковерна військова кампанія. Це все може означати, що нинішня українська влада у нас свідома чи, можливо, навіть несвідома, але все ж таки вона йде курсом, який був нав'язаним Кремлем. Я думаю, в определенной степени можно так сказать. Почему? Потому что, к сожалению, или к счастью, украинская власть сейчас в огромной степени зависит от общественного мнения страны, то есть от людей, которые говорят: вот мы хотим того, не хотим этого. Да. И покуда люди говорят, что нет, нельзя распространять на эти территории действия закона об оккупированных территориях, скорее всего этого не произойдет. Почему? Потому что это будет означать политическую гибель того, кто решится на этот шаг. Да? Поэтому, наверное, это будет долгий процесс осознания того, что эти территории необходимо объявить оккупированными. Какими они, по сути, это дело сейчас и являются. Да? То есть это фактически оккупированная территории Вот я думаю, в этом направлении, наверное, что-то Будет діляться. Скажіть, а ось ці такі останні такі дуже войовничі заяви Захарченка, ну і нас і інших там лідерів ДНР ЛНР, щодо нового наступу і загарбання решти території районів Донбасу, не лише Донбасу, а вже так званої новоросії. Як ви вважаєте, наскільки це серйозно? Адже ці ці так звані лідери, вони ж напевно не роблять ніяких таких гучних заяв без погодження Кремля? Чи роблять? Чи можуть робити? Ні, звісно, у них самодіяти, я думаю, ніякої не все вони говорять і тексти пишуться в Москве. скорее всего. А зачем они это говорят? Ну, напугать, да, они же, в конце концов, они террористы. То есть их задача пугать, пугать, пугать. Я очень сомневаюсь, что они пойдут дальше по одной простой причине. Во-первых, дальше у них нет поддержки, никакой вообще. То есть, если а, в Донбассе у них хоть какая-то минимальная поддержка присутствует, да. то далее, далее э, на Запад никакой поддержки нет вообще. Это А и Б. Э, понимаете, они же тоже... Э, как бы уж. они, конечно, не самые умные люди, но они понимают то, что э, сейчас катастрофическая ситуация в захваченных ими районах. Э, снабжение водой, едой, вот какими-то даже элементарными да. вещами их там просто нет. Если они расширят, как они грозятся, зону своего влияния, э, своего контроля, то у них проблем только добавится. У них уже сейчас неспокойно, там начинаются какие-то митинги против них, потому что люди, ну уже от голода они там, ну уже другого выхода нет, как выходить на улицу и протестовать. И, естественно, они не хотят э, получить это в еще большем масштабе. То есть, что это за все дали це... Да, я думаю, это обычно, вот, как они любят... Э, обычно. А, да. а как вы считаете, что вообще есть у Киева возможность, возможно, как-то изменить правила этой игры и попробовать действовать с каким-то новым сценарием? Ну, что следует делать в такой ситуации? <связать> Ой, это я думаю, я думаю, если бы кто-то знал а, ответ на этот вопрос, он бы, возможно, был президентом Украины. Конечно, нет никаких рецептов, прямо вот так, чтобы взять хоба и решилось все. Но, ну, как вы, взагалі, думаете, ну я думаю, на самом деле, вот эти выборы, так называемые, которые прошли сейчас э, в Донбассе, это, на самом деле это хорошо для Украины. По одной простой причине. Э, ничего не изменят эти выборы. По факту, фактически, ни, никаких изменений не будет ни политических, ни экономических, ни военных, ничего не, не поменяется. Но что поменяется? Россия, хоть и нехотя, хоть бы как-то это боком-боком, но она признала эти выборы. То есть э, она в очередной раз подставилась под новые санкции со стороны э, Евросоюза который воспринял признание этих выборов со стороны Москвы как явное нарушение минских, минских договоренностей и как явное э, пренебрежение правилами игры, которые были согласованы на международном уровне. Соответственно, Москва, признав эти выборы и поспособствовав их проведению, сама подставилась сейчас. Да? Для Украины ситуация хуже не стала. Ну да, был Захарченко, остался Захарченко. Были ЛНР, ДНР, остались ЛНР, ДНР. По большому счету ничего не изменилось для, с точки зрения Украины. А вот с точки зрения России изменилось многое. Теперь они формально а, нарушили Минский договоренности. И таким чином, просто уже интересно, насколько похищение экономической ситуации в России, и, собственно, вероятность новых санкций, может вплотить в подальшему на Путина. Вы знаете, сейчас в России идет серьезное обсуждение именно этого вопроса. Насколько могут санкции повлиять даже не на Путина и не на, даже не на российский народ, а на олигархов, которые все больше и больше раздражены последствиями этих санкций. Да, люди теряют огромные, да. огромные деньги, не видя никакой цели, никакой задачи. Они фактически теряют миллиарды, десятки миллиардов долларов ради клоунов типа этого Захарченко. Конечно же, серьезным людям это не нравится. И в этой связи сейчас вот идет очень серьезная дискуссия, а, а не попробуют ли эти люди, олигархи, влиятельные а, а, вот, бизнесмены и так далее, в Москве, не попробуют ли они как-то повлиять на Путина, либо даже его сместить. Я такого, например, не исключаю, потому что когда речь идет о гигантских деньгах, о гигантских деньгах, люди а, часто меняют свои взгляды на мир, даже те, кто поддерживал, может быть, Путина в начале с его затеей с Крымом, с ДНР, ЛНР, вот этими так называемыми, то есть сейчас, теряя огромные деньги, эти люди могут передумать и пойти против своего хозяина. Дмитрий, на этом мы будем нам за цикавый разговор. сегодня были разными с нами. Спасибо. мы ведь значаем о себя.